Если вы присмотритесь, то сможете увидеть солнечные панели за стеклом это текстурированная стеклянная поверхность внутри которой спрятана солнечная панель. Тесла разработали несколько дизайнов солнечной крыши. В темных и светлых оттенках. В зависимости от угла наклона, солнечная панель может быть видна или становиться невидимой. Если смотреть прямо, то видно солнечную панель. Если вы измените угол, вы увидите ее настоящий цвет. Мы выбрали стекло, потому что оно более долговечное, нежели другие материалы для обычной крыши. У нас есть небольшая видеодемонстрация, что происходит с панелями, если на них сбросить небольшой вес. Мы хотели сделать солнечную крышу красивой, долговечной, хорошо изолированной и по невысокой цене. Это действительно большой рынок. Если вы меняете крышу или строите новую, почему не выбрать этот пункт? Но если у вас новая крыша, вы можете установить солнечные панели и на нее. Это два различных рынка. В США ежегодно меняют 45 миллионов крыш, а по всему миру это число в 20 раз выше. Только представьте, со временем люди будут ремонтировать крышу и заменять их солнечными панелями и все соседи будут иметь солнечные крыши. Со временем все дома будут иметь солнечные крыши. Кроме этого, это еще и выглядит красиво. Если вы осмотритесь вокруг, вы захотите сделать и себе так. Моя цель сделать солнечные крыши с желанным объектом на каждом доме. Это еще и самая заметная часть дома. Вы можете позвать своих соседей и сказать им, «Смотри, какая у меня крутая крыша!» И эту фразу вы будете слышать часто. Люди любят свои дома, они за них переживают, и они хотят, чтобы их дома становились лучше. Это один из возможных подходов. Ну, вот то, что мы сейчас имеем. И это